Всем привет, я ем курицу. Вот, она красная. Покати шоколад. Это и покати шоколадок. А что ты смотришь? Смотрите, там вот такой нос. Есть такая цепочка, смотрите. У мамы есть такие селедки, да? А у Сони вот они черные, а у меня вот такой. У меня есть лак для ногтей. Лак для ногтей? Ну да. И ты уже накрасила ногти. Да, смотрите. Ну, чуть-чуть вот так. Вот это. И у меня прицепила девочка какая-то. И ко мне упала. И девочка, она зеленая. Что, покусали? Дядя. Нравится мультик? Сахар нравится?
бабуля ему. Покажите бабульку. Блин. Вот это какой огромный пирог. А я сама, по-моему. Видите? Сабрина, что ты делаешь? Вы что? Сабрина, так нельзя. Сабрина, так нельзя. Огурчик надо кушать. Нет! Нет. Не хочешь кушать? Положи на стол. Нет, нет, на стол. Сабрина, Сабрина, он съедобный, вкусный. Нет! На стол. Сабрина, на стол. Вы посмотрите, что она делает. Ангелочек, а не ребенок.